Всем большой приветик! Сегодня я вам расскажу про свои брелочки, которые лежат у меня вот в этом отделении. Вот они все мои брелочки, начиная со старых, заканчивая новыми. Итак, начнем. Самый мой первый брелочек это вот такой Якоте. Он был сплетен до финички Якоте, которую вы, наверное, видели в моем видеообзоре на финочки. Следующий второй брелок мой Чунга-Чанга. Я его так называю. Веселый, прикольный брелок. Вот, это, по-моему, мой самый большой брелок. По-моему, с 13 ниток, как я помню. В основном все мои первые брелки сплетены из шестяных нитей. Вы это сейчас заметите. Но дальше новые сплетены из мулине. Итак, третий мой белок – сердечко. Красное сердечко на оранжевом фоне. Я его очень-очень быстро сплела, где-то за минут 15. То есть очень быстро. Следующий – это вот парные брелки. Девочка. Скорее, это вот брелки мне и моему братику младшему. Девочка. И мальчик. Маленький обычный брелок из шнурка для кроссовок, кет, не знаю для чего. С плетем по типу как фенечка из лент. Он яркий, кстати, вот я его к сумке прицепляла, сейчас это отцепила. Дальше очень маленький брелочек звездочка, украшенный бусинками. Якорек еще меньше, чем звездочка. Тоже украшен бусинками. Сова. Я не знаю, какая она мне по счету. По-моему, третья. У меня было еще две совы, но я их подарила бабушке и своей лучшей подруге. Они были сплетены из шерстяных ниток, а это вот из мулине. Она мне очень нравится. Так. Вот такой брелочек из трубочек с кубиду, сплетенный недавно. И с бусинками. Концы дурацкие. Не знаю, мне не нравится. А вот здесь хорошие. И еще два брелочка, которые я хотела бы вам показать. Они висят на моих ключах. Первая вот такая вот с рыбой. Он уже заносился, он грязненький. Такие вот концы. И еще один. Очень маленький. С моим значком, знаком зодиака. Ай, сейчас поправлю. Вот он. У него здесь посиденьки была розовая м -м, бусинка, но она отвалилась. Нитка развязалась. В общем, они немного потрепались, а так очень красиво. И украшают мои ключики. Это были все мои брелки. Надеюсь, вам понравилось. До новых встреч. Пока.